как скучно. Ведьмочка, развлекай меня. Чего ты считала, что я буду тебя развлекать? Скучно. Я тебе лучше кого-нибудь поймаю. Ха-ха-ха. И наш замок точно узнает, кого я поймаю. Все, окно открылось. Кого она там поймает? Скоро Хэллоуин, а чего-то не хватало. Раз, два, три. Точнее, раз, два. Их уже два. Обожаю Хэллоуин и плохие дела. Вот бы она поймала семейку Shadows. Принимай заказ. Ой, сейчас я ее верну. Фу! Смотрю, к Хэллоуину готовитесь. Опа! Во-первых, я обожаю Хэллоуин. А во-вторых, давай играть. Не буду с тобой играть. Ни за что. Я тебя боюсь. Почему? Потому. Мне скучно. Слушай, может, это тебе поможет? Смотри, сколько кукол Лол. Забирай их. Что? Куклы Лол мне уже давно не интересны. Хоть я кукла, но я не люблю собирать кукол. Ой, идея. Буду украшать дом к Хэллоуину. Ладно, я с тобой. Я Келли, я из семейки Shadows. Что? Я бы сама хотела быть из той семейки. Конечно, спасибо. Там коробка для Хэллоуина. Пошли. Иду. Ну что, идешь? Вот она. Пора сбегать. Странно, но тут один коврик, видишь? Что? What? Как один? Ну-ка, Мэйзи, подвинься. И правда один коврик. Хорошо, я в магазин. Ладно, все равно я так не буду праздновать Хэллоуин с одним ковриком. Ну ладно, продолжение в следующей серии. А я пошла. Буду дальше искать наши украшения. Какой Хэллоуин без них? Тыкву надо еще готовить. Да-да.